Привет всем! Хочу рассказать проблемку такую на Hyundai Accent. Короче, если когда при движении отдает в левую сторону бардачок, звук дребезжания вот в эту сторону. Сделал все под панелью, все, проблема не нашлась. Потом взял вот за вот этот кончик капота, то есть вот сюда. Вот так берете. Если дребезжит, это значит тяга. Вот она. Сейчас я вам покажу ее. Вот. Вот она, тяга вот эта, которая держит капот. Не тяга, как она правильно там называется. Петля. Вот. Сейчас я вам ее заценю. Вот капот закрытый. Она вон шатается. Вон, шатается аж. Натерла, вот видите? Сейчас фокусирует. Он натерла аж. На наковальню ложите, вот здесь вот сбиваете, смазываете, ставите, и все. Проблема решена. Будем новые видюхи вылаживать. Что случится? Всем пока.